Доброго дня, шановні глядачі, читачі. Наша наступна інформація буде цікавою для тих, хто вважає себе ще і слухачами. Наступного тижня вийде книга видавництва Амфора про легендарну російську рок-команду Аукціон. Твір під назвою Кніга учо жизни» охоплює всі три десятки років творчості колективу. Сам автор, журналіст Михайло Марголіс, визначає жанр книги як документальний роман. Нашій творчій групі пощастило поспілкуватися з засновником, безсмінним керівником і одним з вокалістів аукціону Леонідом Фьодоровим у Вільвові. Приводом для появи музиканта та ще й з гітарою на літературному фестивалі стала презентація книги віршів Дмитра Озорського. Саме він написав більшість текстів пісень гурту, але на форумі видавців представив публіці вірші для дітей. Как вас занесло в детскую поэзию? Считаете ли вы то, что вы пишете, на самом деле детская поэзия сейчас? Да. Ну, они как на самом деле, я не знаю, как это занесло, Вот, но они какое-то время начали писаться, и я очень четко разделял их как детскую поэзию. А по ну, какому там, критерию? Не знаю, я так считал, что они детские. Вот. А потом они перестали писаться, и сейчас даже нет никаких попыток. Чтобы понять, что это детское, вы давали это читать детям? Да. Многим нравится. Они подтвердили эту дефиницию, да, вот что ну, это вот... У меня старшая дочке 26, поэтому ей нравится. Конечно, детская. А да, другую вашу поэзию вы не пробовали давать детям? Как они ее воспримут? Проведут ли они вообще за границу? Нет, ну как, что-то что, -то, что -то нравится, но... Я бы сказал так, что скорее песни нравятся, чем а поэзия так. А, на эти стихи есть песни уже? Есть, да. Одна из, тут скажем, здесь есть стихотворение называется Мы уходим, вот. На него Леонид сделал, получилась одна из самых страшных песен на альбоме. получение лопались на кожу на плечах. Забываю знакомые имена. Ощущение пот превращается в ощущение сна. Я иду, дышу, я иду, дышу, я иду. Я иду, дышу, я иду, дышу, я иду. Голова-нога, голова-нога, Come on, now! Come что как раз дети они воспринимают правильно это вот именно абсурдность чего-то. Вот. У меня, например, вот дочка только что пошла на рисование. Их просили нарисовать как я провел лето. Дочке три с половиной года. Вот. А мы все время разъезжали, она нарисовала дорогу с головой. Это, ну как у мне в это в голову никогда не пришло. От нее требовали пояснений. Ну да, спросили, что это такое. Все там рисуют солнышко домики, она рисовала дорогу с головой». С глазами, с головой такой а вы когда эту книгу писали, сколько было дочки? Ну, эти стихи, вернее, да? Дочке было тогда год. А, то есть она никакого дочь... влияния не оказывала? <свят> Нет, ну как бы понятно, что наверняка, когда появляется там ребенок, маленький, вот, то это дает какой-то толчок, потому что вот именно в этот период они начали как-то вот появляться. Несете ли вы ответственность перед читателем? Или это все глупости? Я думаю, что глупости, конечно, да не существует этот Да нет, если ты как чувствуешь себя поэтом или чувствуешь себя там кем-то, у тебя должна быть ответственность перед собой. Вот. Если ты отвечаешь за то, что делаешь, вот, то ну, стихи они, наверное, пишутся где-то там, а вот, и за это ты там своим талантом, своей работой, своим старанием как-то где-то отвечаешь. Вот. А читатель, если ты в кого-то попал, ну, значит, попал. Do na gwennes eus no, da zisenn, stu. Oh la. Oh la. Oh. oh Sou. Pro. Стосунки Леоніда Фідорова з поезією взагалі виходять далеко за межі віршів Дмитра Озорського. Він створив два альбоми на вірші Валіміра Хлебникова, останній Разін Рімілєв у компанії зірок світового масштабу Джона Медеські і Марка Рібо. Бачення музикантами паліндромного шедевру генія срібного віку російської поезії може відрізнятися від сприйняття пересічного читача, може викликати захоплення або відразу. але смушу я снова взяться за книги. из-за этого треба благодарить музыкантов, что мы можем привертить увагу до высокую литературу. Я спросила у поэта, чувствует ли он ответственность перед читателем, когда пишет. А вас спрошу, чувствует ли вы ответственность перед поэтом, когда пишет песню на его стихи? чувствую. То есть это уже ваше, когда вы берете, да? Да я не думаю. Понравится ему или нет, то есть. А ну, как откуда я? Он до него мертвый Ну хвастун, ну что-то понравилось, что-то было. Вот а, я не знаю, а, как, как, что-то не задаешь вопрос, меня, какая мне разница? Понравится, понравилось бы ему или нет? Ну, а в данном случае когда мы с Димкой работаем. То, естественно, если ему нравится, нравится там. -то а бывало, что не нравится. Ну, конечно, постоянно что-то нравится, что-то нравится. Ну, вы вносите коррективы или исходите из того, что вам все-таки кажется правильным и нужным? Не, ну как ты находим компромисс, конечно, какой-то. Нагадаю, що документальний роман Михайла Марголіса Кніга учота жизні про легендарну російську рок-команду Аукціон вийде вже наступного тижня. Читаємо.